лидер оппозиции. У вас есть 4 минуты, без права на введение новых аргументов. Ваше время пришло. Черт, нельзя вводить новых аргументов. Что можно? Ладно, спасибо большое за предоставленное слово. Давайте проанализируем сегодняшние дебаты. Ну, во-первых, к сожалению, команда правительства немного по-другому интерпретировала сегодняшний раунд. Мы должны были больше говорить, наверное, о взаимоотношениях государства, о невыполнении каких-то обязательств, санкций, какие могут предприниматься и так далее. Команда правительства сегодня сыграла чуть по-другому, но тем не менее. Да? Основная идея команды правительства заключалась в том, что мы приходим в безопасность, мы приходим к тому, что у нас в государстве будет стабильность, мы приходим к тому, что мы приходим к развитию, да, с помощью того, когда мы оставляем все на произвол, да, некий произвол, потому что команда правительства предпочитает дать больше времени государству для того, чтобы люди там поняли, что на самом деле, когда ты воруешь корову, тебя нужно сажать там не на 500 лет, потому что корова священное животное в Индии, а там, я не знаю, на 10 лет, как это делается в западных странах, да? То есть команда правительства хочет, чтобы таким естественным способом люди пришли к этому пониманию, и вот этот процесс стандартизации произошел таким образом. Мы же все стремимся к этому, да? Мы говорим о том, что развитие, да, вот по логике команды правительства, развитие должно происходить, знаете как? Развитие должно происходить. Вот есть международные общепринятые нормы о том, что нельзя дискриминировать, да, по сексуальной ориентации, по, там, я не знаю, ЛГБТ-сообществу. Да? Есть вот такие, скажем так, поправки, рекомендации международного сообщества. Но несмотря на это, в Кыргызстане могут нетерпимо относиться к таким людям, и команда правительства говорит, ну, у нас же люди еще не готовы ментально к этому, подискриминируют пусть чуть-чуть друг друга, а потом через некоторое время, возможно, они перестанут дискриминировать. Понимаете? Они незаконными способами приходят к их так называемому развитию. Люди просто будут бояться находиться постоянно в состоянии террора, да? В состоянии того, что они не могут, там, я не знаю, самовыражаться и так далее. То есть мы не приходим к той самой демократии, к которой мы все с вами стремимся. Мы говорим о том, что если какая-то нация не готова, да, если есть какие-то определенные, я не знаю, барьеры, мы как международное сообщество должны насаждать, мы должны постоянно говорить о том, что вот есть такая ситуация, и время в данном случае мы будем сокращать. Мы должны стремиться к тому, чтобы к этому пониманию мы пришли гораздо быстрее, чем с помощью механизма команды правительства, если вопрос касается времени. Теперь, что такое вообще вот по поводу того, что, оказывается, мы, руководствуясь безопасностью, можем ограничивать свободу слова там, и так далее. Артем говорил, и я говорил свои речи. Для того, чтобы мы пришли к безопасности, нам нельзя никогда, нам никогда нельзя вот таким вот образом, очень много людей, руководствуясь безопасностью, убивали миллионы людей. Но это не всегда оправдано. Нам очень важно понимать, и команде правительства тоже очень важно понимать, что международное сообщество, да, нормальное международное сообщество, уберем все, там, я не знаю, какие-то эмоциональную, другую, вот рационально, если представить, для чего был создан орган международного сообщества? ООН для чего был создан? Для того, чтобы помогать. Да, то есть основная функция, основная ценность заключается в том, чтобы приносить благо человечеству в том случае, когда человечество само не может о себе позаботиться. Развитые страны помогают неразвитым странам в том случае, когда неразвитые страны начинают друг друга убивать. В этом случае мы должны прислушиваться к мнению международного сообщества и ставить законы, ставить рекомендации международного сообщества, обязательства перед международным сообществом гораздо выше, чем те законы, которые принимаются у нас в стране. Потому что таким образом мы будем ставить, во-первых, барьеры тем людям, которые занимаются тиранией, таким образом мы будем приходить к гораздо более эффективному развитию и спасать огромное количество людей, потому что ни один закон, я не знаю, ни один закон в нормальной стране, который был принят, да, он никогда не будет противоречить общечеловеческим международным нормам, которые диктуются ООН, там, я не знаю, или другими надгосударственными органами. В нормальном государстве, нормальные законы, они всегда будут наоборот только соответствуют. Если вы создаете такие законы, значит, у вас ненормальное государство. Спасибо большое, уважаемый лидер оппозиции. Приглашается премьер-министр, у вас есть 5 минут, вы можете использовать своим правом на репату. Спасибо большое. Да, о чем мы сегодня вообще говорили? То есть палата оппозиции нам говорит о том, что вы не должны отбрасывать мировые
учитывать только свои государственные. Мы не говорим, что мы отбрасываем все мировые общечеловеческие нормы, мы говорим, что существуют ситуации, необходимые ситуации, такие как особенности менталитета, особенности интересов безопасности государства. То есть есть ситуации, когда мы можем пренебречь некоторыми законами международного сообщества. И когда уважаемая оппозиция, она, получается, всех уравнивает, то есть как бы всех под одну гребенку, когда вот все должны соблюдать именно этот закон, и именно поэтому, то тогда получается, ну вот действительно то, как действует всегда США, хотели как лучше, а получилось как всегда. То есть когда, допустим, мировое сообщество куда-то вторгается во имя блага, да, вот, допустим, у них идут благие намерения, но смотрите, именно государство, почему для государства как такового мировые ценности должны быть выше своих государственных ценностей? Почему я, как гражданин государства, должен соблюдать только мировые законы? Я хочу жить в своем государстве, где будут соблюдаться государственные законы. И когда вы говорите о том, что все в руках властидержащих и так далее, почему гражданин выбирает власть? Потому что он надеется на эту власть. И в интересах власти соблюдать интересы своего народа. То есть власть будет действовать на благо своего народа. И если власть принимает какое-то решение, то она принимает это решение именно для развития своего государства. Если оно пренебрегает какими-то мировыми обязанностями, то оно делает это на благо своего государства. И мы должны поставить именно локальные государственные законы выше, потому что они всегда будут важнее. То есть мне всегда, ну в принципе, давайте посмотрим реалистично, мне будет все равно, что происходит за миллионы километров от меня, мне важно, что происходит в моем государстве. То же самое с законом, для нас всегда будет важнее то, что происходит именно в стране. И если вы говорите о том, что, но как же, ведь, допустим, навеянные европейскими ценностями законы, они правильные, никто не запрещает вам объяснять и нести эти законы в общество. Мы говорим о том, что существует ситуация, когда этими законами можно пренебречь. И существует именно должны учитываться особенности того или иного государства. И затем мы должны ставить как правительство основной ценностью это безопасность и благополучие своего народа. И если мы как правительство считаем, что наше общество оно не готово к тому или иному закону, оно идет вразрез с какими-то ценностями, ментальными ценностями, то мы имеем право на это, потому что мы прежде всего боремся за благополучие в нашем государстве, а не во всем мировом сообществе. И так, когда вообще тот момент государственного интереса, да, что в чем наш сегодняшний спор? В том, что оппозиция предлагает нам то, что интересы мирового сообщества должны быть важнее государственных интересов. Но мы говорим о том, что государственные интересы всегда будут направлены на то, чтобы не допустить деструктив внутри страны, для того, чтобы не допустить каких-то неурядиц внутри страны. То есть оно заботится о своих гражданах. Мировое сообщество заботится о таком балансе в мире, ну то есть где-то там войны, где-то там конфликты, но в принципе баланс есть. Но мы говорим не о том мнимом балансе во всем мире, мы говорим о благополучии государства и граждан этого государства. И мы говорим, что амбиции государства на самом деле это хорошо, потому что мне хорошо, когда мое государство стремится к чему-то большему. Для меня это плюс, спасибо большое. И если даже, допустим, США делает какие-то действия, и вы называете их амбициями государства, мне как гражданину США, мне от этого хорошо, то есть благополучие народа, оно увеличивается. И когда граждане данных стран, так сказать, с амбициями, они не чувствуют никакого деструктива в своем обществе, потому что государство действует на их благо. Потому что мне хорошо, я теперь могу в Крым съездить отдыхать, потому что дешевле будет, и вообще хорошо будет. И поэтому здесь идет речь о том, что для граждан государства всегда будет важнее, как развивается его государство, а не как развивается мировое сообщество. Спасибо большое, профессор.